Раз, два, три. Я хотел бы дополнить к тем моим исследованиям, кое-что дополнить. То есть, вот для примера, до этого я вам говорил именно отклонение, то, что на линии экватора нет воронки. Вот эта точка. Вода падает ровным потоком. Но что я еще дополнительно, помимо всего, увидел? Увидел то, что, например, если же на эту раковину, на линии экватора, посмотреть с севера на юг, или же с юга на север, то получается интересная, как говорится, аномалия. То есть я просто сделал по линии экватора разрез земного шара. Для примера, вот он в полукруге показан. Та же раковина переместил сюда. И получается, что если же на линии экватора, до линии экватора, скорость, то есть скорость вращения Земли равна 1500 километров за 1 часовой пояс, то при сливе воды с раковины, и центробежной силы вращения Земли с запада на восток, вода в раковине, зеркало воды, смещено с востока на запад. И слив воды при сливе именно к оси Земли не попадает. Это то же самое, что, например, обыкновенный жидкостной уровнемер, прикладываем к нему компас. Если же этот уровнемер направлен с севера на юг, то на нее влияет центробежная сила вращения Земли на жидкостной уровнемер, вот сюда именно, сбоку. И жидкостной уровнемер по направлению с севера на юг показывает, так как он находится параллельно оси Земли, показывает точный результат горизонтали. Если же этот же уровнемер нам повернуть с запада на восток на 90 градусов, то получается, что земной шар вращается в районе экватора со скоростью 1500 км в час, и жидкость, находящаяся в уровне, смещена с востока на запад. И этот уровнемер через, как говорится, вот поверхность Земли, через руки передает это отклонение в районе экватора. Он примерно составляет 5 градусов, может быть даже и выше показывает. В результате этого исследования и именно осмотра получается, что на линии экватора навигационные характеристики самолета могут показать отклонение, так как навигационная система характеристик при полете с востока на запад покажут отклонение в виде вот этого вектора, который не попадет на ось Земли. Для примера я вам скажу, что я выступал перед МЧС России в апреле месяце и говорил, что надо запретить именно посадку самолетов с востока на запад, так как может произойти жесткая посадка. Мне именно на эту тему разговора и вопросы сказали, что мы не можем запретить, так как это явление еще не изучено. И именно что получается? Получается, что именно 9 мая самолет Суперджет 100, летевший с востока на запад, ударился об скалу вулкана и разбились люди. Получается, что даже если бы в районе Индонезии при полете именно по линии экватора, где Индонезия находится на экваторе, могу даже вот по карте показать,
то, что на линии экватора происходит следующее явление, как отклонение навигационных характеристик на 50 градусов. И представь, вот она навигационная характеристика. Они, летчики, потеряли навигацию. Они запросили снижение. В результате снижения и опять-таки навигация характеристики, не попадая на ось Земли, они уже должны были сделать жесткую посадку и или же выжить, или, как говорится, погибнуть. Но что происходит дальше? Представьте, что если же в районе Индонезии именно имеет свои вулканические горы, в результате этого полета самолета получается, что для того, чтобы описать поверхность Земли и склон вулканических. А представьте, если же в районе Индонезии, именно район Индонезии, сама территория Индонезии, она вулканическая, то и вулканические горы имеют свой энергетический заряд, то навигационные характеристики самолета были отклонены довольно-таки на большое число градусов. То есть я провел вектор снижения самолета, вот он, и продел ее вверх. И также описал поверхность вулкана, а также, вот он, вектор второй, вывел угол. Угол, если же, здесь у меня, для того, чтобы вывести самолет и спасти пассажиров самолет должен был поднять свой нос, как говорится, на 30-40 градусов. По результатам моих исследований я сделал следующие выводы по именно катастрофе самолета Суперджет 100. Первое. Это самолет Суперджет 100, летящий с востока на запад в районе Индонезии, имел современную систему навигации и был полностью исправен. Пилоты, летчики самолета Суперджет 100 имели большой опыт полетов и испытаний самолетов, в результате чего, вот третьим пунктом, это необходимо запретить полеты самолетов на низкой высоте по направлению с востока на запад из-за отклонения навигационных характеристик самолетов такого типа на 5-10 градусов в связи с центробежной силой вращения Земли вокруг своей оси с запада на восток, скорость которой равна 1500 км в час в районе экватора. Следующее. Запретить посадки, снижение, приземление самолетов по направлению с востока на запад из-за отклонения навигационных систем самолетов такого типа на 5-10 градусов в связи с центробежной силой вращения Земли вокруг своей оси с запада на восток, который равен 1500 км в час, в результате чего может произойти жесткая посадка в любой точке земного шара. Вулканические горы в западной части страны Индонезии имеют свой энергетический заряд, который дали отклонение навигационной системе самолета Суперджет 100 при ее относительно низком полете. Большой объем самолета Суперджет 100 менее маневрен для подъема и описания склона вулкана. Угол подъема для спасения экипажа и самолета пассажиров должен был составлять 40-45 градусов вверх. В связи с чем самолет врезался в стену горы вулкана под углом 90 градусов. Высокоскоростные требования большого объема самолета, как Суперджет 100, для нормального полета, скорость которой должна быть не менее 500-700 км в час, требует полета на определенных высотах, тем более с востока на запад. Диспетчера должны подробно изучить аномальные направления полета самолетов, направленных с востока на запад, предупредить пилотов-летчиков, тем более, что самолет Суперджет, летящий с востока на запад, находился на близкой широте аномальной зоны Бермудского треугольника.
Даже без вулканической горы он уже был обречен на жесткую посадку по направлению с востока на запад. Необходимо запретить полет, еще раз говорю, на низкой высоте по направлению с востока на запад из-за отклонения навигационной системы самолетов в связи с центробежной силой вращения Земли с запада на восток. Мою фамилию Ишмуратов Марсель Сагадиевич. Я житель Московской области, города Юбилейного. Мой номер телефона 8 903 151 40 04. Спасибо за внимание.